в принципе, мероприятия у нас уже стали эти э, систематические локационы. Каждый месяц мы будем проводить сборы, обсудили главные вопросы, обсудили концепцию подальше действий и отчет за то, что мы успели провели и в каком формате это проходило сейчас планируется несколько акций до Нового года. Сейчас осталось мало времени. Сейчас будет крупная акция на поддержку политзаключенных, на свободу патриотам марш. Дальше будет выезд в Мариуполь на поставку памятника Святослава. Марш Робры будет. Есть некоторые идеи, которые я не могу рассказать, так сказать, конфиденциальные. И пока будем заниматься ну, мелочными, как всегда, ходить по школам, пропагандировать национализм.